мои смиренные поклоны лотосным стопам моего Парамарадья Девы, Гуру Пада Падмы, Нитья Лила Правиштом, Вишнупад, Аштатара Шата Шри Шримат Шри Бхакти Прагьян, Кешве Госвами Махараджа и моему Шикша Гуру Ом Вишнупад, Шри Шримат Бхактивиданти с вами Махараджа. এটা হয় না সুবহানাল্লাহ তাহলে কি পাঠ করেছে ওই তো আচ্ছা Шрила Гурудев спрашивает на хинди. Очень глубокая тема. Радхаятра. Тема Радхаятри глубже даже, чем, не меньше, чем Рай Рамананда Самвад, может даже и более глубокий. Прежде всего вы должны знать, что Кришна пообещал то, что я никогда не оставлю Вриндаван. Я буду все время здесь. Никогда не уеду за пределы Вриндавана. Никогда. И Радхика тоже. Может быть, даже Кришна покинет Вриндаван, но я точно никогда не оставлю Вриндаван. Радхика пообещала. Тогда кто же отправился на Курукшетру? Что, неужели много разных Кришн и много разных Радхик есть? Это очень замечательно. Кришна может проявить тысячи и тысячи форм. И Радхика тоже. Лакхи и Лакхи. Тысячи и тысячи Радхик может быть проявлена. Она очень умела, искусно. Во Вриндаване Радхика и Кришна, они вечно играют с гопи. Ее называют Вришабхану Нандини Радхика. Она не уходит за пределы Вриндавана. И она не скорбит, не сокрушается, не страдает в разлуке. Но кто же тогда страдает в разлуке? Нандагауни. И как когда Удхава туда пришел, и кто чувствует эту разлуку, с тем же Удхава встречался. И если Радхика все время с Кришной, как это могло случиться? И женщины Мадхуры и Двараки, они также, соответственно, их по количеству разные проявления Кришны. А кто плакал в Нандагауне по Кришне? Вийогини Радхика или Вирахини? Вийогини или Вирахини Радхика. А кого Удхава встретил? И кто чувствовала такую разлуку? И она рассказала Брамарагиту, драгоценный камень Шримад Бхагаватам. Она Вирахини. А кто отправился на Курукшетру? Саньогини. Та же самая Радха, но ее проявление. Она отправилась на Курукшетру, и оттуда она забрала Кришну во Вриндаван обратно, привлекла Кришну обратно во Вриндаван. И поэтому рассказывается, Шрила Гурудев процитировал стих и просит кого-то рассказать его значение.
А где контролирующий Прабу? Почему он попал в госпиталь? Попал в аварию на машине? Очень плохо это когда? Немножко покалечился? Или сильно? Ой, очень плохо. Пускай кто-то другой сидит на его месте и контролирует, кто опытен в этом. Вы должны контролировать. В Шри Чайтанья Чаритамрите говорится: поставь данду и встань. Дай эту свою данду Прабху. Дриштадивный Прабху. В Шри Чайтанья Чаритамрите говорится, он цитирует стих, перевод: «Та самая личность, которая украла мое сердце во время моей юности, теперь снова стал моим господином. И та же самая луна в месяц Четра, и тот же самый запах малати, цветов малати, и тот же сладостный бриз из леса Кадамба. В наших отношениях я та же самая возлюбленная, но мой ум недоволен здесь. Я хочу вернуться обратно в то место, на берег реки, под дерево, я не понял, в Атасе, что ли там. Это мое желание. И что же Рупа Госвами по поводу этому по поводу этого стиха объясняет? Ты расскажи, другой кто-то. Какую шлоку? Ты не готова? Шри Чайтанья Махапрабху, он цитирует из санскритской литературы Сахити Дарпана. Это обычная мирская литература о любовных взаимоотношениях. Жена говорит своему мужу, что до того, как мы женились, и у нас не было разрешения встречаться, как сладостна была наша любовь. Несмотря на то, что у нас не было разрешения, у нас не было барьеров для нашей любви, никаких препятствий. И каждое мгновение наша любовь испытывала новые и новые чувства. И мы были там под деревом Бетаси. Бетаси или Ким дерево, это очень могущественное дерево. Даже если сильный ветер дует, ураган, это дерево, оно может раскачиваться и ложиться полностью на землю, но оно не сломается. И наша любовь была такая же, неразрывная. А теперь мы женились, и нету никаких препятствий. И все довольны нашими отношениями. И каждому нравится то, что мы вместе, то, что мы встречаемся вместе. Но я не испытываю счастья, потому что нету свежести, сладости, нету риска. И это скучно, такая любовь. И я желаю, чтобы мы снова были не женаты, но это невозможно. И это Сахитья Даршана, стих из санскрита, который повторил Чайтанья Махапрабху. Никто не понимал глубокое значение того, что только Сваруб Дамодар и один юноша Шри Рупа, он еще не был Рупой Госвами, и Рупа Госвами написал другой стих, понимая глубокое настроение Чайтанья Махапрабху. Чайтанья Махапрабху в настроении Шримати Радхики встречает Кришну на Курукшетре, и он говорит: до того мы были под деревом Кадамба, под деревом Тамала, мы были на берегу Ямуны, и все было замечательно, с павлинами и с коровами, и наши подруги были там, и так было замечательно встречаться вместе с тобой, в секретном месте. А теперь ты приехал в Мадхуру и в Двараку. Теперь я вижу тебя на Курукшетре. Я та же самая возлюбленная Шримати Радхика, а ты Кришна. Но ты не тот же самый. Я вижу столько много слонов
лошадей, министров, дворцов и 16 тысяч, больше чем 16 тысяч твоих жен. Как же мы можем получить те же самые отношения, которые были у нас? Это невозможно. Несмотря на то, что ты тот же самый, и я та же самая, но я несчастлива здесь, на Курукшетре. Я желаю, чтобы мы снова вернулись во Вриндаван. И пускай происходит так же, как было раньше, чтобы мы, рискуя, встречались с вами, чтобы гопи убегали, оставляли своих мужей, и я оставлял своего мужа. И чтобы это был риск и свежесть в этой любви. И каждую минуту мы испытываем новые чувства. Та же самая личность, по которой я горела в любви, разлуки. Теперь я его вижу снова, спустя столько долгое время. Я вижу Господа моего сердца, я чувствую небольшое освобождение, но это счастье, оно длится несколько минут, и теперь она видит всех этих лошадей, карет, цариц, и ничего невозможно вернуть, как это было раньше, как Шрила Гурудев объяснял. Невозможно ничего вернуть, как это было во Вриндаване на Курукшетре. Еще одна вещь Шрила Гурудев говорит. Попытайтесь помнить это всегда. Что такое любовь? Что такое према? Я думаю, для слова према нету особого слова на английском. У вас только слово любовь. Любовь. Любовь и привязанность. Но на санскрите каждое слово имеет определенное особое значение. Асакти, Бхава, Снеха, Мана, Праная, Рага, Анурага. Особое значение у каждого слова. А здесь Радхика, она любит Кришну. Что за любовь у нее? Если какие-то обстоятельства сложатся так, что вот эта любовь, узы любви должны сломаться, разорваться. Уйти должна любовь, но несмотря на это возникает еще большая любовь в противоположность этому. Это называется према. Начинается отсюда. Здесь была какая-то причина, то, что Кришна оставил Вриндаван. Он отправился в Мадхуру, и он получил Упанаяна Самскару и стал кшатрием. И он объявил, что я сын Деваки Васудева и Ядов. Потом он отправился в Двараку. И он женился на 8 прекрасных принцессах. Позже он взял замуж 16 100 прекрасных принцесс еще. И много детей у него было. И это достаточно причин уже, чтобы любовь закончилась с одним каким-то определенным человеком. Но здесь смотрите. Любовь Радхики. Любовь Радхики. Любовь мамы Ишоды, Кришны, Нанда Бабы и любовь друзей. Любовь всех Браджаваси. Любовь даже животных, коров. Они умирают. Но они не оставляют эту любовь. Они не могут поддерживать свою жизнь так, как будто бы они умрут. Но здесь если муж бросает жену, разводится с женой,
и снова берет жены кого-то, то прошлая жена отправляется в суд и возбуждает уголовное дело, и ее муж бывший должен отдавать ей какую-то часть своего дохода. Силой она забирает. А тот, может, женился на ком-то другом, но она не может выдержать то, что он бросил меня и женился на другой. Она забирает у него деньги. Здесь заканчивается у них любовь на этом. Но тут у Шримати Радхики и у Кришны, даже несмотря на то, что Кришна женился столько много раз, столько много жен у него и детей появилось, он даже имя свое изменил. Но Радхика, как она отреагировала? Любовь Радхики к Кришне и любовь Кришны к Радхике, разве она закончилась? Они развелись? Если вы хотите осознать трансцендентную любовь, пытайтесь быть такими. А иначе это не любовь, это вожделение. И мы связаны этим вожделением. Маленькая причина, и вы расстаетесь. Мы разводимся или отвергаем свою половину. Но это неправильно. Смотрите. Она знает, Радхика знает, что Кришна женился много раз, и у него много детей. И сейчас он царь, и он изменился. Сейчас он стал яду вамши, ядов. Но несмотря на это, любовь Радхики, она растет и растет еще больше. И это называется трансцендентная или духовная према. Шримати Радхика, когда она сокрушалась по Кришне, когда она встречалась с Кришной, каково значение этого стиха? Вы должны читать это и погружаться глубже и глубже. Вы должны забыть себя и забыть, где вы находитесь и чем занимаетесь. Забудьте все. Полностью погружайтесь в эту катху, тогда кое-что вы сможете понять. И это причина, по которой вы слабы и не можете больше погружаться в это, поэтому пытайтесь слушать, общаться с возвышенными преданными. Когда Кришна приехал на Курукшетру, в это время он встретился с мамой Ишодой и Нанда Бабой. Это была счастливая встреча. И гопи тоже пришли, чтобы встретиться с Кришной, но они не могли подойти близко, они стояли издалека, смотрели на Кришну. И в это время Шукадев Госвами, он вспоминает этот момент, как гопи смотрели на Кришну. Он говорит: руки у гопи глубокое желание встретиться с Кришной, очень глубокое, увидеть Кришну. И вот это долго лелеемое желание, оно почти исполнилось, потому что они уже видят Кришну. Но как они его видят? Они так жаждали встретиться с ним, что их глаза
когда они на секунду моргали, они начинали проклинать Творца Браму, который сотворил веки. О, Брама, ты глупец, у тебя нет мозгов, как творить. Когда они увидели Кришну, они полностью забрали Кришну через глаза в свои сердца, и они стали обнимать его там очень крепко. И от этого они такой экстаз почувствовали, от обниманий Кришны. Они забыли, кто они, где они и что происходит вокруг. Они достигли ступени транса, выше, чем любые йоги, гьяни могли бы представить себе. В этом стихе Шукадев Госвами, он ясно заявляет, что все йоги и гьяни, совершая серьезные аскезы, ваша жизнь, она бесполезна. Примите прибежище у лотосных стоп Гопи Вриндавана. Гопи, они чувствовали такую разлуку с Кришной и начали, и они стали больше, чем йоги. Они забыли все. И они взяли Кришну в свои сердца, через глаза, через окна своих глаз, и они стали обнимать его там. И они как будто бы потеряли ощущение внешнего мира. И Кришна начал успокаивать их. О, Гопи, почему вы чувствуете такую разлуку? Я ни на мгновение не отдаляюсь от вас. Вы должны знать то, что любой идол, любое божество, если оно сделано из глины, статуя в форме женщины или еще какой-то форме, если это сделано из глины, если оно сделано из глины, то в каждой части будет глина. И никакой разлуки между этой формой и глиной. То есть в каждой части этой формы глина будет. Нету разлуки. И Кришна также сказал, это подобно тому, ваше тело, оно сделано из 5 элементов. Кришна говорит Гопи. Земля, вода, эфир, огонь и воздух. Знаете вы это или нет, это так. Ваше тело сделано из этого. А трансцендентное тело Саччитананда сделано из 3 Саччитананда. Поэтому это физическое тело, оно не может быть отделено от воды, огня, воздуха, земли. Вы не можете разделить ваше тело от этих элементов. И точно так же вы сделаны из моего умонастроения, из моего желания. Каково изначальное положение Шримати Радхики, конституциональное положение Кришна, он сделал ее из Махабхавы. Шримати Радхика, она все время сделана из Махабхавы. Поэтому ее называют Хладини Шакти, суть Хладини Сандит. И я все время там присутствую. Я Саччитананда, говорит Кришна. То как я могу быть разлучен с тобой? Я все время в твоем теле, в твоем сердце. Никто без Кришны не смогут поддерживать свою жизнь. Кришна все время присутствует там. И он это говорит особенно для Гопи. Попытайтесь медитировать на меня. И в глубокой медитации
вы увидите, что я все время с вами, а вы со мной. Не чувствуйте разлуку, будьте как йоги и медитируйте. Вы должны пытаться следовать этому. Не расслабляйся, сиди строго, иначе ты не сможешь слушать и уснешь. Лень придет и сонливость придет. Иначе все мое время пройдет впустую, не спи. Кришна. Поэтому не видьте меня в разлуке с вами, не разделяйте нас. Я то же самое, что и вы, нет разлуки между нами. И тогда Гопи, особенно Радхика, очень разгневалась на такие слова. Ты говоришь такие вещи. Я знала, говорит Радхика, ты послал Удхаву с тем же самым посланием. И Удхава сказал мне то же самое. И мы разгневались на него, мы не были счастливы. Наша разлука, она увеличивалась. Ты послал потом Баладеву Прабху, чтобы он нас успокоил, и он пытался это сделать. И он нам объяснял, что нету разлуки между Кришной и нами. И снова здесь ты повторяешь то же самое. Мы не йоги. Мы не как йоги. Ahushyate nalitanava padarvinda yogaisare vichintamagata sansar ko patito tarnavalampam eham dhisamapi manasya ahusya gopya Апашья Гопья. Они разгневались на Кришну. Они начали ругать Кришну. Зачем ты говоришь нам эти вещи? Мы не принимаем эту теорию. Мы не йоги. Йоги, они поклоняются Кришне, они медитируют на Кришну. Тысячи и тысячи рождений. И они не могут очистить свое сердце и не могут контролировать свой ум. Они не могут. А мы, у нас другая ситуация. Мы хотим тебя забыть навсегда. Навсегда хотим забыть тебя. Мы были так счастливы. Мы были счастливы во Врадже. В домах наших папы и мамы. Но ты разрушил все. Ты разрушил наше счастье, перевернул все. Мы отдали всю нашу любовь, больше чем 100% любви тебе отдали. Мы оставили нашу папу, маму, наших детей, наших мужей, все. Но ты знаешь, наши отношения были такими глубокими, когда мы были во Врадже. И даже сейчас мы хотим забыть тебя навсегда. Если ты нас забыл, твою папу, весь Вриндаван, Говардан и все, твоих коров, твоих телят забыл, твоих павлинов, твоих оленей. Ты смог забыть свою маму, которая дала тебе рождение. Почему мы должны помнить тебя? Но это проблема для нас, то, что мы не можем тебя забыть. С самого начала мы
Мы видим, если мы заняты так или иначе в какой-то деятельности. Что мы делали? Мы поем всегда Говинда, Дамо, Дарамадхавити. Даже когда мы моем наши комнаты, дома, подметаем, пахтаем йогурт, что мы делаем? Слезы льются у нас из глаз, сердце тает, и слезы льются из глаз. Мы плачем, мы вспоминаем игры, твои игры. И что мы делаем? Говинда Дамо Дарамадхавити. Кришна, где ты, где ты? Кришна, где ты? Все время сокрушаются они так. Мы не можем объяснить, как они переживают. И они хотят забыть все. Мы хотим забыть все, но они не могут. А естественным образом все приходит к ним. Мы хотим забыть. Мы хотим выбросить тебя из нашего сердца полностью. Но автоматически приходят мысли о тебе, о йоге. Они хотят привести Кришну в свои сердца, медитировать на их чистые стопы. Но тысячу и тысячу лет они не могут это сделать. А мы хотим забыть о тебе. И не можем. А ты говоришь, самсара куб, оставьте семейную жизнь. Ты нам говоришь, и медитируйте на меня как йоги. Где наша семейная жизнь? У нас нету самсара кубы. Мы не грехасти. Мы забыли нашу семью мужей, отца, мать. Все забыли. Работу по семье мы забыли. Мы забыли, гопи забыли даже кушать. Мы смотрим и не видим никого. Мы видим только кого? Моего возлюбленного Кришну повсюду. Мы ищем только его. А ты говоришь, выбирайтесь из колодца семейной жизни. Что ты такое нам говоришь? Ты знаешь, где Пундарик? Давай, расскажи, что такое самсара куб. Вы должны знать, что это такое. Вы должны знать, что это такое. Вы должны знать, что мы в колодце семейной привязанности. Но гопи, они не в таком положении. Но Кришна дает им такой совет. Оставьте свою семью. Вылезайте из своего колодца и медитируйте на меня. Давай.
Самсара Куб. Sansar Kup. Шримад Бхагаватам. In В играх Srimad Bhagavatam, the Прохлада Махараджа и Господа Нарисимхадева мы можем увидеть замечательное very наставление. nice instructions and a deep По этому поводу philosophy. Прохлад Махарадж он объясняет, Prahlad Maharaj как is explaining обусловленная душа в этом материальном мире conditioned souls in this material world вовлечена и захвачена, связана, как человек, like a person который упал в слепой, пустой, сухой колодец. that the Объяснение этого колодца такое описание. blind when exactly one Оно percent говорит нам, оно balance похоже на нашу ситуацию, в которой мы оказались в материальном мире. И он дает замечательный пример, аналогию. Допустим, человек шел по лесу, who is going in a forest and и he is за ним chased погнался by тигр, a lion, страшный тигр, a very голодный, ferocious tiger, и он хотел слопать его. to И этот devour человек, him. And this чтобы person, спастись in order to escape от этого льва, himself from that lion, тигра, он искал, he looks and runs повсюду. here and there. и что случилось? Он What happens? подбежал He к comes колодцу over a well, или упал туда, который был заросший травой, и он прыгнул туда, в этот колодец. that well. И он подумал, что если я приму прибежище у этого колодца, тогда тигр Then the lion не сможет will have no more access to me. схватить меня. So И он, he hangs himself повис, down by holding схватившись за две ветви дерева, которые свисали над этим close by колодцем, that well, and the branches are leaning over that well. And when he hangs himself down, и он думал, я спасен. И когда он посмотрел на дно колодца, то at the увидел bottom of the well, огромное количество змей so many и snakes, скорпионов и других scorpions, and маленьких, dangerous опасных, insects, small animals are опасных there. насекомых. And the snakes are like И змеи, они шипели, готовые укусить его. Он увидел это, он испугался еще больше. Что же делать? Я думал, What to do now? я буду спасен в этом колодце, но I'll be saved in this well. он попал еще в большую ужасную ситуацию. И что случилось? And then what happens? Чуть позже он увидел, что Little later, that там на ветках, за которые он держался, are being и которые грызли две gradually крысы с обоих сторон from both sides. And the и country is постоянно working on those branches. обтачивали их. So, Это смерть, которая ждет нас. Сколько он сможет держаться за эти ветки, которые грызут крысы? Как бы он ни старался, even if he tries his best, крысы перегрызут скоро это все, eat them up anyway. и он упадет, как к змеям. А если он попытается выбраться, And if he tries to come out, then तस्याव्रजमुरिपुरीं माधुरीं गोष्ठवाटिं राधाकुण्डं गिरिवरमहो राधिका माधवासां प्राप्तो यस्य प्रथितकृपया श्रीगुरुं तं नतोऽस्मि वञ्चाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमो महावदन्याय कृष्णा प्रेमप्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नाम्ने गौरतिहे गुरवे गौरचन्द्राय राधिकायै तदालयै कृष्णाय कृष्णभक्ताय भक्ताय यं प्राव्रजन्तमनुपेतमपेतकृत्यं द्वैपायनो विरहकातर्या जुहाव पुत्रेति तन्मयतया तर्वोऽभिनेदो तं सर्वभूतहृदयं मुनिमानुतोऽस्मि तवैवास्मि न जीवामि त्वया विना इति विज्ञाय राधे तं नहि माम चरणान्ति
Deliver the paper. My humble obeisances Мои смиренные поклоны in the lotus feet of my лотосным стопам Paramaradhatam, моего Парамарадьятамы, Нитья-лила Правиштом Вишнупад, Шри Шрима Шри Бхакти Прагьян Кешаве Госвами Махараджу, моему Шикшагуру, Ом Вишнупад, Нитья-лила Правишту, Ом Вишнупад, Шри Шрима Бхакти Веданти с вами Махараджа. We are Мы explaining объяснили, what are the deep mood каково глубокое this chariot festival. настроение и смысл Very, very, very. фестиваля колесниц For general person, для outer обычных meaning людей. something that I told Там есть yesterday. внешнее значение, я вчера рассказывал. But Но for the для high class of devotees of Sri Chaitanya возвышенных преданных Шри Чайтаньи Махапрабху, Sarup Damodar, Raya Ramananda, для Сварупы Дамодары, Рай Рамананды, so Гададхары Пандита и even других, Rupa Goswami, даже для Рупы Госвами. Рупа Госвами был very там. deep meaning. Для них It seems в этом from outer фестивале meaning that существует глубокое значение. when Krishna Внешне instructed кажется, когда Кришна Radhika Rani and all the наставил Шримати Радхикарани и всех гопи, что вы должны повторять, помнить и медитировать на меня, you can realize my lotus feet in your heart. тогда вы можете увидеть, осознать мои By this, лотосные стопы в своем сердце. You will come out И of благодаря the этому worldly well, вы attachment well. избавитесь от мирской привязанности, от мирского богатства. Вы должны делать так. So, it seems that gopis wanted this. And they Гопи told хотели simply, этого. Говорится, что гопи этого that хотели. И now они сказали, they have given a good teaching to us. «М, Come now we will ты, meditate you ты нам даешь and хороший remember you. урок. And then we Теперь мы will come out будем of the worldly well. медитировать на тебя, And we will give up all помнить kinds of тебя, и мы избавимся от мирских This is привязанностей. outer meaning. Это внешнее значение I'm telling you, разговора. Но я вам explaining the говорю, moods of я объясняю вам gopis. настроение гопи. Oh, though they are telling from upside it Несмотря seems, на то, что But inner они meaning- говорят, им кажется, Srila Krishnadas Kaviraj Goswami is что explaining, Шрила Кришнадас Кавирадж Госвами, он hearing from объясняет, whom? он слушает от кого? Raghunath Das Goswami. От He has Рупы noted Госвами, all от these Рагунат Дас Госвами. Он And Raghunath Das Goswami has known знает все эти everything вещи. from Sarup Damodar Рагунат and Дас Rupa Госвами, Goswami. он знает все от Сваруп Дамодары и Рупы Госвами. So, here, Поэтому здесь Krishnadas Kaviraj Goswami Кришнадас telling Кавирадж Госвами, который the пользовался words их of записями Sarup Damodar, и Sarup слышал от них, Damodar, он приводит слова Сварупы Дамодара и Рупы Госвами. they were not satisfied. Кришнадас Кавирадж Госвами at all. говорит, гопи не были They became удовлетворены. Они разгневались на Кришну. This anger is also И этот гнев, a tide of это love and тоже affection. связка любви, привязь But любви, crooked toy, этот гнев. crooked Но это toy. очень хитрый, изворотливый узел So, любви, узел gopis любви. are telling Гопи говорят, that you are telling us to meditate. ты нам советуешь You send медитировать. Ты Baladev послал Prabhu also. Удхаву, Баладеву Прабху. And they told your person that meditate me. И они сказали также, медитируйте it is the- на Кришну. It is a fact of what? И это Joke, you are joking us. Это как шутка Where какая-то, is ты our смеешься attachment над to нами. world? Где наши привязанности Where к is миру? our family attachment? Где наши привязанности Never к and семье? never. Никогда такого не было. We have forgotten who am I, Мы забыли. where I am. Забыли, кто мы, Everything totally.
all the senses we have Полностью. forget. Все чувства мы забыли. And in this, where our attachment is gone to Куда you, наша привязанность ушла? Она ушла always к Тебе. remembering. Всегда мы помним о Тебе. When you are in Vrindavan, Когда Ты во how Вриндаване, we were playing. мы помним, как мы Радхакунде. играли с Тобой на Радхакунде и Sometimes Шьямакунде. only, but Иногда на sometimes in Бандирбати, Nandagaon. иногда в Kadamba Нандагауне, we used to meet together. в Теракадамбе. glorious it Мы was. встречались вместе. Как это было прославлено. When Srimati Radhika coming to Когда Шримати Радхика, Jashoda Bhavan, она приходила в Ешода Баван Radhika with her Radhika Sakhis, Lalita Vishakha, со своими all Саки, in the с midway Лалитой on the Вишакой. Kadamba place. Тем временем Krishna, oh, what? на полпути he was milking Кришна в лесу And Radha Теракадамба, with он Sakhis. доил коров, а Радха Oh, с Lalita подружками told that Саки шла, и we Лалита should change говорила: our direction. We мы should go by должны that. идти другим путем, давай this пойдем в way, обход. Oh, На этом this пути shooter has blocked our way. этот обманщик, он And he is заблокировал milking cows, дорогу, knowing that we и will он come. доит коров, better to be зная, shifting. что мы сюда придем. Давай Радхика лучше told her, изменим "Oh, дорогу. why Радхика fear? говорит: почему? We Почему will ты not боишься? change. Let us see Мы не what. будем менять. Давай And she was посмотрим, coming and что what произойдет. he will. So И она Shri проходит Lady мимо, и and Кришна, all что он fields так доит коров, was что covered with молоко milk, брызгает and all began. на лицо Шримати Радхики. So there, remembering all these things. И So они many помнят эти pastimes. все вещи. Even Krishna cannot Столько explain много all. игр. Даже With sahasra and with thousand and thousand mouths. Кришна не может это все объяснить тысячами своих уст. So we only remember these pastimes. We are feeling very much separation. И мы помним эти игры, говорят And now Гопи. you are Мы telling чувствуем разлуку, а ты нам That you сейчас should говоришь: meditate me. My lotus вы feet. должны медитировать на меня, на Oh. мои лотосные стопы. Great yogis they can do, like Brahma, Может быть, великие йоги, Shukadev, такие they как can do. Брахма, Vishnu Шанкар, Pitama. Шукадев, могут это No, делать. they can meditate. Бишма, Питамаха, они We пускай want to forget медитируют. you. Мы хотим Totally забыть one. тебя. We don't Полностью хотим want to забыть remember. тебя. Мы не хотим Because, помнить тебя. oh, you are very nishthu, cruel, Потому что ты очень and хитрый. जो उसकी भलाई का वो न कर सकते. Ungrateful, very, very И ungrateful. неблагодарный. Ты очень неблагодарный. Krishna wanted to hear all these things. И Кришне нравится это слушать. Now his mouth is where? Like this. И его рот, он расплывается, или лицо склоняется в смущении, или улыбается рот, я не понял. So you are teaching us to Гопи meditate. его обвиняют. Так ты No, учишь you нас медитировать. We want to На кого? forget you and you Кто are ты? teaching Мы us. хотим забыть We are тебя, а not ты нас yogi. учишь, We are not чтобы мы помнили о Yogeshwar, тебе. like Мы не Brahma, йоги, Shankar, мы не йогешвар, Vishnu как Pitama, Брахма, Narad, Шанкар, and others. Бишма, Питамаха Not и like так далее. Chatur Kumar, 4 Kumars. Не как 4 We кумара. We were not Мы happy Не хотим, мы like that. несчастливы этим. You told that I am coming just tomorrow. Ты нам If обещал, что not, ты then вернешься surely I will завтра. come. Парсо. Если нет, Кал тогда я парсо. Very appropriate послезавтра word. вернешься. Завтра или Парсо. But he послезавтра. never came парсо. Но ты не приехал послезавтра. So he never returned. You never returned. Ты не You told вернулся. Uddhav that, oh, tell them, pacify Ты them that I сказал am coming Удхаве, just now. ты успокоишь, Only что after я 4 вернусь days. очень скоро, через 4 дня. And again, Baldev И went there опять and he told your Баладев person. также Oh, don't присланный fear. тобой приехал и также сказал: не Oh, Krishna is беспокойтесь, coming very soon. Кришна вернется очень скоро. Never came. Но никогда ты не вернулся. Нет, ты не вернулся. तुम्हार वाक्य परिपाटी तार मध्य कुटी नाटी सुनि गोपीर आरो बाढ़े रोष. Your paripati. Твоя What? парипати, Paripati what? твой процесс, Paripati means process. Mode твой of процесс, that you are telling. процесс настроения, процесс Expression.
we don't like. Нам не нравится. То, что ты нам советуешь, нам не нравится. Oh, there are so many things Так много всего, that are not good. того, чего нехорошо. Ку, нати. Ты говоришь столько много ку нам, нехороших вещей. А нати, те, кто, то, что неблагоприятно. Ты говоришь столько много вещей. Ты советуешь нам медитировать на тебя и помнить тебя. Но ты знаешь, что мы всегда, с самого детства, ни на мгновение не можем забыть тебя. Это чистая любовь, без всякого выигрыша. И если вы совершаете бхакти на первом уровне, что будет? Бхакти паришано бхаво виракти и так далее. Что это значит? Ты в порядке? В этом стихе Шримад Бхагаватам написано то, что должно произойти, что если кто-то безусловно предается гуру и вайшнавам, хари-гуру и вайшнавам, и начинает процесс бхакти шраванам, киртанам, вишнусмаранам, тогда должны быть эффекты. Какие эффекты? Пушти, тушти и так далее. Так же, как мы кушаем. Когда мы кушаем, есть 3 реакции. Одна реакция — мы кушаем вкусно, вторая реакция — мы получаем силу и энергию, а третья — ваш голод уходит, который вы чувствовали до этого. Таким же образом, если кто-то практикует преданное служение и полностью предавшись садгуру, тогда должны быть 3 реакции результата. Бхакти — это значит, у них есть вера, он начинает прогрессировать. Адош радха тато садхусанга. Это идет к ништи, асакти, бхави и преми. Преданность должна расти постепенно. И сева врити, желание служить, также растет день ото дня. Паришани бхав, если кто-то повторяет, слушает и памятует, осознание приходит, он должен понять, кто я, кто Кришна, какие отношения между мной и Кришной. Очень строгая самбанда должна прийти. И виракти. 3-й результат виракти. Отречение от этого мира. До этого он был обеспокоен материальными желаниями и привязанностями, но теперь он не может чувствовать вожделение и гнева. Все эти привязанности, они ушли далеко. Если кто-то по-настоящему практикует чистое бхакти, эти 3 результата должны прийти. Но если кто-то долгое время практикует, и эти результаты не приходят, тогда мы должны понять, что какая-то у него дырка есть в бхакти, какой-то недостаток. Так же, как вы кушаете пищу, но если голод не уходит, тогда у вас может быть какая-то болезнь, может быть черви у вас в животе, они все кушают, и вы не получаете никаких питательных элементов, и вы должны пойти предаться лотосным стопам доктора, который может вытащить из вас этих червей, дать вам лекарства, чтобы вы могли развиваться. Если нету никаких результатов в моей практике, мы должны предаться снова и снова лотосным стопам чистого гуру и вайшнав, чтобы они могли избавить нас от всех недостатков, чтобы бхакти, севаврити и осознание и отречение от мира пришло. Не сразу все. Когда вы кушаете кусочек, потом следующий кусочек, следующий кусочек, и так постепенно вы расстаетесь с голодом. И также постепенно, как вы практикуете бхакти, все эти 3 результата должны прийти. Спасибо, говорит Шрила Гурудев. Шримад Бхагаватам в 1-й песне
Vasudeve Bhagavati. говорится Васудева Бхагавати, Бхакти-йога Прайоджита. Vairagyam Jnanancha Ahetukam. What meaning? Что это значит? В этом стихе из первой песни Шримад Бхагаватам говорится Васудевы Бхагавати, Бхакти-йога Прайоджитаха. Если кто-то прилагает усилия, выполняя преданное служение, то Васудеви Кришне тогда неестественным образом, без всяких отдельных усилий, приходит к нему знание, что я не часть этого материального мира, я вечная частичка Господа, Его вечный слуга, и отрешенность от этого мира приходит естественным образом, когда мы практикуем бхакти к Васудеве Кришне. Вы слышали то, что он сказал? Ты слушал, вы слышали, а вы слышали? Снова, вы слышали все эти вещи, которые он сказал, а вы? Вы следуете этому? Я думаю, что вы не слышали этого всего. Попытайтесь слушать и попытайтесь следовать. Вы знаете кое-что, но должна прийти осознание, также реализация. Отречение должно появиться у вас. Это шлока, это как барометр. Сколько воды, сколько молока. Барометр. Лактометр. Это шкала бхакти. Вы можете измерить. Если вы повторяете, слушаете Харикатху и не приходит отречение от мирских наслаждений, тогда какой-то у вас недостаток есть. И Атмагьяна, Татвагьяна, Майя Татвагьяна не приходит к вам, и вы не осознаете, даже если приходит. Тогда какой-то недостаток либо в гуру, либо в вас, в учениках, какой-то дефект. Если гуру совершенен, тогда дырки у вас в вашей практике. Если человек повторяет, служит божествам, может ли к нему прийти вожделение? Нет. И он желает жениться и быть семьей. Что стало с читанием Махапрабху с Рагунатдас Госвами? Вы можете памятовать о нем. Его жена была мисс Юниверс, мисс Вселенная, и он был очень богат. А мы этого хотим всего. А он был уже с этим, с богатством и с красивой женой. И у его папы был только один, он, единственный сын. И он все оставил. Забыл все. И что он сделал? Он кушал остатки прасада Джаганнатхи, которые были испорчены, даже коровы не ели. Он их промывал в воде и с небольшим количеством соли кушал. Вы умрете за один день, если попробуете такое. А он кушал это каждый день. Это отречение должно прийти. И любовь. Как Чайтанья Махапрабху, знаете, вручил его в руки Сваруб Дамодара, оттуда он пришел во Вриндаван. И за ним присматривали Рупа и Санатана, и как он себя чувствовал, какую он любовь к ним чувствовал. Он даже говорил, что я с семьей Вриндавана, и он принимал только немножко пахты, и иногда он разговаривал на мирские темы.
смерть с обычными людьми. О, твой сын еще не женился, он такой у тебя квалифицированный. Как твой брат? Я не понял, это Рупа или Санатана говорили? А Рагунат следовал им. Я не хочу уходить из Вриндавана. Это привязанность к кому? Говорил Рагунат Дас Госвами. Это к святому месту привязанность. К местам игр Кришны. Все время он искал Кришну. И это для садаков бхакт. Для садаков. Они играют роль садаков. И что? Какой будет уровень у гопи? Нитья Сидха. Дех, они воплощение Кришны. Но вы не можете это осознать. Читание Махапрабху говорит, вы должны прийти в эту линию и повторять в таком настроении. Где во Вриндаван? Не смотреть по сторонам, не ходить тут и там. Сначала в Навадвип, к Чайтане и Нитьянанде, исследуйте его. И тогда всегда повторяйте Святое имя. Если на мгновение ваши глаза посмотрят на мирские вещи, Майя очень могущественна, она вас тут же схватит. Поэтому не давайте ни шанса иголочки. Она придет как иголочка, а выйдет как плуг из вас, как слон. Гопи говорят Кришне, слушая твое утверждение, ты говоришь как неразумный человек. Мы гневаемся на тебя, говорят гопи. Что здесь говорится? Шри Чайтанья Махапрабху продолжал. Гопи упали в океан разлуки и скорби, и они были схвачены рыбами Тименгила. Это разлуки, и гопи можно было освободить только от этих рыб Тименгил. Они чистые, преданные, и поскольку не было у них материальной концепции жизни, почему же они должны были молиться об освобождении? Они не хотели этого освобождения от страданий, которого желают йоги и гьяни, потому что они уже освобождены из океана материального существования. Кто объясняет эту шлоку? Кто дает комментарий? Чайтанья Махапрабху. У меня здесь комментарий Шрилы Прабхупады. Этот перевод был сделан им. Что он говорит? Для кого он говорит такие возвышенные вещи? Разве он сказал, что вы не должны этого читать? Разве он сказал? Для кого он это написал? Для садаков, для обусловленных душ, для тех, у кого есть жажда услышать это. Так почему мы тогда должны говорить, что вы не должны слушать имена гопи? Нет, мы такого никогда не говорим. Не так. Это все. Те, кто не слушают имена гопи, игры, такие игры Кришны, как это, через какое-то время у них не будет расы, вкуса, и они упадут, они обязательно упадут. Это причина, по которой все они падают. Снова и снова. 99% и 9 в периоде. Все падают, они обязаны будут упасть. Это положение без этой расы, оно очень опасное. Вы оставили семью, все оставили, привязанность оставили, и вы служите, повторяете. Но если нет вкуса к повторению и к слушанию, тогда что произойдет? Вы должны будете отрубить себе голову сами. Бхакти — это как поток. Он не может останавливаться. Если он остановился, тогда вода будет пропадать. Если вы побьете эту воду,
вы What is the meaning? заболеете и умрете. Что это Bhakti should значит? have a very Bhakti. good flow, current, Оно течет, Always как поток. proceeding. Оно все время To течет. ocean. Течет к Krishna is океану. ocean. Кришна — это океан. Always. If you are not following all these Все время. Если вы этому всему then не you are следуете, telling, oh, we are weak. Maharaj, tell me what I should do. мы жалуемся: о, Махарадж, я And слабый, then so что мне much. делать? Я вам Our столько много наставлений Guru дал. Varga has written so Наша many Гуру things. Варга написала And this столько is the много medicine всего to вам, hear что делать. И это and to лекарство. follow. Слушать Oh, это today, лекарство, this исследовать mood, when и молиться о I том, will be чтобы это fasting, настроение пришло, peace, когда же я обрету удачу, to serve чтобы ко мне God. пришла In такая this жажда служить when I will hear all these божественной things, чете в таком настроении. Когда я это все слушаю, Gopis are telling, услышав это, гопи говорят, oh, you are telling the когда я все это буду слушать, гопи говорят, Katha они рассказывают You are telling историю. А about well, ты рассказываешь Samsara. нам историю о but where колодце, we о are, самсара in the купе. ocean of Но separation, где мы? Мы endless, плаваем в океане бесконечном разлуке с тобой, we are и there. у которого And нету дна. what there is going on? Мы здесь. И что You там know, происходит с нами? Wells, Ты знаешь, fishes. есть There are so many киты, fishes bigger than that. They are велс, called киты, но есть Тимин. больше китов They can рыбы, тимянгилы. also swallow Гопи про себя the так wells говорят. also. И они I've могут seen этих китов very, very проглотить. Я видел этих But they can be тимянгил, они swallowed by- очень огромные. Oh, Timingil. Киты огромные, вернее, я So we видел are китов, in the и они midst of- могут быть проглочены тимянгилами. И that мы как раз в океане, в endless таком ocean of плаваем, в separation. бесконечном океане We разлуки, want that you И should мы be хотим, merciful. чтобы ты пролил Come на to нас Vrindavan. милость и пришел there- во Вриндаван, Oh, we will satisfy your и мы all wishes there. That you want. удовлетворим все твои желания. So we are very worried for you, not for us. Мы беспокоимся о тебе, а не When о you нас, know Mother Jashodanand Baba there. потому что там, где ты живешь, нету мамы Ишоды и Нанды Бабы. Or Джаганнат Пури. Jagannath Puri is like Dwarka. Джаганнатхпури — это как No Дварака. Sridham Bhaiya. Sudam Bhaiya. Нету Шридама Бай, Madhamangal Судамбая, Мадху Мангала. Нету там их, твоих Oh. друзей. We are not there. Who will ask what you like to take? Мы не там. Кто тебя will be спросит, что ты хочешь, There is как тебя none. сделать счастливым? Нету никого. So we are Поэтому in мы this separation ocean. в этой разлуке, Ага, в этом ocean. океане разлуки. Oh, you should take us Ты должен across this забрать нас, перевести через этот океан, endless ocean of из этого океана Вриндаван. разлуки во Вриндаван. বৃন্দাবন গোবর্ধন যমুনা পুলিনবন সেই কুঞ্জের আসাদিক লীলা সেই ব্রজের জনগণ মাতা পিতা বন্ধুগণ বড় চিত্র কে মনে পাশরিলা বিদগ্ধ মৃদু সদগুণ সুশীতল স্নিগ্ধ সিদ্ধ করুন তুমি তোমার নাহি দোষাভাস তবে যে তোমার মান নাহি স্মরে ব্রজজন সে আমার দুর্দৈব বিলাস Oh, Gopi, especially Srimati Radhika is telling. She is giving, oh what, पर उनको क्या दे रही हैं? उलाहना. What meaning? उलाहना का मतलब? Complaining him like. Do you remember Vrindavan? Ты помнишь For a Вриндаван? moment. Вспомни Вриндаван, говорят Oh, do гопи you Кришне. remember Ты Govardhan? помнишь Говардан In Vrindavan, во Вриндаване? we all gopis were. Мы все Assembled. гопи. Мы собрались And все in там. Rosh, И when he used to be tired, когда мы oh, sweating, coming, and with your устали, pitambar, когда мы вспотели, we ты used to своим wash. питамбаром, своей накидкой, ты And when протирал our neck- нам пот. А, ankle bell, а когда наши used to be колокольчики ножные fallen падали, down, and he used to Падали. come. Oh, gopis, you are
are you tired? Ты приходил и говорил: о, And then Гопи, Srimati Radhika kept her hand on the я shoulder устал. И тогда of Шримати Krishna. Радхика, она No? ложила свои руки на This плечи hand Кришны, like here, in a crooked way, crooked eyes. так, и Кришна смотрел на As нее if хитрыми глазами, Krishna is like a stick, pillow, не понял, кто устал. and he kept his all. Кришна был как подушка, гопи устали, и And she was Радхика singing вешалась на него with a полностью, crooked весь свой eyes вес. towards Krishna. И она тоже And хитрыми Krishna was глазами thinking смотрела на that today my Кришну, life а is Кришна successful. думал: сегодня моя жизнь успешна, Of Radhika. потому что Do you Радхика, remember? она полностью на мне. Ты помнишь это? Do you remember in Vrindavan Ты помнишь that we Вриндаван, defeated you in когда мы тебя Pasakida? побеждали Just в again. шахматы? Here. We defeated you. Мы And побеждали тебя. Radhika used to defeat you. Или в споре мы in побеждали any тебя, и Радхика, talking. она тебя побеждала в споре. Да, в споре, в разговоре. Do Там you ошибся Шрила debate? Гурудев. And also you, В дебате. do you remember in Ты помнишь Govardhan? это? На Говардане. In each and every groups of Каждый- Giriraj Govardhan, we Каждый want to meet камешек you. Гирираджи We Говардана, used to meet with you and serving you in so many ways. мы встречались с тобой на Радакунда. Говардане и служили тебе разными способами на Джамуна Радакунде, Пулин. на Ямуна Пулине. Jamna Pulin, you know? Ямуна Пулин, знаешь? Jamuna Tatachara Gopi Vasanaha Rasa Rasika Kripamaya. You should sing. Two minutes. Go on. Kadamba Попой Kama. 2 минутки. Кадамба Канана. Only 4 lines. 3-4 линии спой. What is the meaning? Каково значение этого? Jamuna Tatachara. Ямуна Гопи Тачара, Гопи Васанахара. Always Krishna used to come on the Кришна bank of все время Why? приходил so на much берег greedy. Ямуны. Почему? Потому что он Always жаждал, remember. What? он If I will go помнил, there, он знал, если я пойду туда, на Ямуну, Gopi will come there. непременно Гопи также придут на Ямуну, Take water from Yamuna. With чтобы собрать, big набрать vessels. воду на Ямуне в большие Why they will горшки. come? Зачем они Because придут? they had promised. And I Потому have also что promised. они пообещали, и я тоже пообещал. That is called Panghat. Это называется панигат This is a или place where пангат. Krishna can meet easily with м- Gopi. Because место, all are где coming, all Gopi. Кришна So, мог очень they просто are встретить also- Гопи, потому что они все туда all will приходили. think that they are going to bring water. И They все go, думали, они собираются and просто they get воду принести. Они used to give шли the- с that горшками pot за водой, in Yamuna. и But они they эти never горшки saw опускали в that it Ямуну. is
filled Но with они water никогда or туда не заглядывали, наполнилось But they водой used этот to know горшок или нет. that our Но job, они this big teacher, is full of love and affection of Krishna. знали, что их They used сердце to полно tell, любви "Oh, к we Кришне. can Они take it обычно говорили, Can you help? или горшок полон любви. И гопи Oh, I'm говорили, good. мы не можем, они такие горшки тяжелые, мы не можем поднять на Do you голову. remember all Помоги these нам. things И in Кришна помогал им. Jamuna Он был Tatachara? рад. Ты помнишь In эти Mansiganga, you игры remember? на Ямуне, на Манасиганге? Ты помнишь это? We always remembering this. Мы все время помним это. Shei Braja Janagan. No. Shei Kunje Rasa Dikhalida. Do you remember? Ты помнишь это? In Sanket Kunja. В Have you gone Санкет-Кунже Sanket ты ходил between Nandagaon and Barsana in the middle? в Нандагаон или Have you Варшану? gone Ты ходил? Do you remember there? Oh, you Ты began помнишь? to swim, Ты and myself was on the начинал плавать. swim. И And я, you did говорит all- Радхика, тоже плавала. So garments were going here and there and she were taking. И наши одежды развивались в воде. Embraced Krishna. Oh, И Shakti, кто-то там, like, Радхика что-то боялась и обнимала Кришну. Спаси меня, спаси меня. И Кришна был так доволен, Do you когда она remember его that? обнимала. Ты помнишь Krishna это? was hearing all this. Oh, like Кришна, он this. слушал все эти, He was hearing. Say, то, Braja что говорили ему гопи, он слушал. ब्रजेर जानगा माता पिता बंधुगण बड़ा चित्र के मैंने पसरीला oh it is very sorrowful how Это you очень forget болезненно. Как же ты мог all your забыть это dam все? sidam subal madhumangal Всех твоих друзей, Дама, Шридама, Судама, Кокила, Субала, Мадхумангала. Как ты мог их забыть? oh your father and mother and all friends Твой папа и мама, твои друзья. oh it is very wonderful what Это очень замечательно, что ты забыл You are все like- это. what and very ungrateful Ты your очень heart is неблагодарный. Твое сердце, very hot, more than thunder. оно очень жесткое, как молния. And they became at that time like so angry. И в это время And then at once они гневались, гопи, Gopis говоря это changed Кришне. their mood. Но почему-то вдруг они сразу изменили And свое this is настроение. Somewhere И это называется Bhavodaya, Bhavasandhi, Бава Bhavasabhalya. Доя, Бава Шанти, Бава So Сабалья. many things. He will Множество разных give all названий у этого есть. explanation. Мы это все объясним потом. If Или anyone кто-то там is not объяснит. Если кто-то they have not gone through Bhakti Rasami Sindhu and especially не читал Udbal Бхакти They Расамрита cannot taste Синду, it all. особенно Never Уджвала and never Ниламани, in он не thousands может of lives. наслаждаться этими разными вкусами. If they have Никогда not done, за тысячу the жизней, Sangha of если они Chaitanya Mahaprabhu associates. не общались they cannot со know. спутниками All- читания Махапрабху, они не могут And об they are этом bound to узнать. Be И они in обязаны the chain of будут birth and death, sorrow снова and попасть в океан рождения, смерти и they страданий. are bound to Они feel the pain of Должны birth and death. будут испытывать So боль you- рождения и смерти. I Вы have come to должны give this пытаться. message. Я of пришел, Chaitanya чтобы дать вам Mahaprabhu это Goswami and послание. Рупы Guru Госвами, Parampara. читание Махапрабху Гуру Парампары. They are accusing Krishna here. Они здесь Кришну In what? In anger mode. ругают If there is ugly с person, гневом. Если какой-то некрасивый like человек this. есть, very зубы black, торчат в стороны, черный, very unqualified, очень then if a неквалифицированный. man is telling, oh, how beautiful you И are. если кто-то ему говорит, то ты Your такой teeth are very красавчик, beautiful, more than твои зубки сияют, как golden жемчуга и eye, ровненькие, made of как gold. золото. Oh, your smiling off, Твоя whole world will улыбка be sure. может You зачаровать are so весь мир. qualified. Ты What is такой this? квалифицированный. Что это такое? Это сарказм. So, the Sarcasm. gopis are telling, like parihas. И гопи говорят вот так вот, парихас, ну сарказм, Very парихас на Rashi. хинди. Ты Very очень delicacy. расичный, You are расик, very sweet. ты очень not сладостный,
не жестокий совершенно. All the good qualities are in you. Все хорошие качества, они есть Your у tongue тебя. never speak. Твой язык никогда не Never. говорит It can- ложь. Никогда, никогда. And И your hands are always controlled. твои руки, они все They cannot время do anything wrong. под контролем, они не могут ничего What is the плохого meaning? сделать. Что это значит? Like a taunting. Они That немножко журят Кришну, your журят. tongue is Твой always controlled. язык How? Все время под Because контролем. Как? Потому что It has kissed so many gopis, lakhs and lakhs. он столько много So now гопи целовал, satisfied. что он сейчас уже полностью удовлетворен и не хочет And your hands ничего. always and feet А are твои always руки going towards и in the руки, way of gopis. Such. они всегда ходят за гопи, ищут So гопи. touching gopis, also you Касаясь have become гопи. so much. Ты также обрел Pure, pure. удовлетворение, And your tongue also pure. Everything has и been. твой язык, он также чист. So it И was все very на тебе sweet. чистое. Sushil. Ты очень сладостный, Сушил очень меня. сладостно видеть. Ты сушил. Сушил значит хороший Снигдха. характер. Very soft. Снигда. Очень Mild. мягкий, Oh, very merciful. очень All милостивый. these qualities are in you. Все эти качества, они присутствуют в тебе. We are very unfortunate. Но мы так неудачливы, говорят гопи. तबे जे तुम्हार मन नहीं स्मरे ब्रजजन. Even you are so qualified, Несмотря на то, что ты So такой квалифицированный, so такой сладостный, qualified, soft, такой квалифицированный и мягенький, merciful even. милостивый. Oh, this is our Durdaiva. Но This mess. мы очень неудачливы. Why? We have У done нас something wrong in our это past. наша дурдайва. lives, Почему? Потому in что this мы life. что-то неправильно сделали в прошлой жизни. And that is you left us. И это причина, Nanda по Baba которой has ты нас also told like оставил. this. Нанда Баба What he также told? говорил, что он When he сказал, returned from Mathura, когда он вернулся с and Мадхуры, Krishna was he was in Mathura, and he left Кришна был в and Baldev Мадхуре. Mathura, and he returned. и Нанда Баба was оставил weeping and Кришну и weeping Баладеву в because- Мадхуре и and вернулся telling- во Вриндаван и плакал, он говорил. There was only one father, and that father was who? Он говорил, что только Махарадж. один отец был на земле, и этот In отец был separation of Махарадж Ram, Дашарадха, и в разлуке He с could Рамой not survive him. он не мог. He told Жить. Ram, Он сказал Ha Рама, Ram, Харама, Ha, Ра, left his body. и оставил I тело. cannot do. I'm more Я than не могу cruel так, than я более thunderbolt. жесток и тверд, My чем heart is very молния. Мое Hard. сердце, How, Очень why I жестко. could not die? почему я не могу умереть? I wanted to die, but I couldn't. Я хочу умереть, но я не могу So умереть. they are telling like this. Oh, Они так Krishna говорят. is in all way qualified. Кришна, он всегда Кришна, квалифицирован очень. Mridu, sweet, mild, Он очень all сладостный. qualities he has. Все качества в нем But присутствуют. he saw that my Но mother, father, Он Nanda and видит, что Yashoda and all моя Brajavasi, папа и мама, Нанда и not Шода, qualified. и все в Раджаваси, they cannot give me love and они affection не as I want. квалифицированы, они So не he могут left дать мне And любовь when- where he такую, had как я хочу. love И and он affection. оставил нас, они думают, And такую, he как хочет became Кришна, и он оставил нас. senseless. И они теряют So сознание. gopis are in the same way Гопи telling Таким же образом that we are говорят, very unfortunate, мы очень unlucky, неудачливы, очень неудачливы that you don't remember в том, что all, ты any one of. не помнишь. We know that we have no relation, we Никого are из not нас. married to you. Мы знаем, что у нас нету с тобой And отношений, that мы is не why a женаты на person тебе. can, give up any lady if there is somewhat И это relation, причина, love. по которой мужчина может And when оставить married, he will give женщину. his whole Если у вас есть mode of женитьба, love to that lady. So we are тогда not мужчина we were любит not женщину, married. но мы не And that были is easily you can женаты. give up us. Это причина, But по you которой cannot ты give очень up your просто father нас and mother, оставил. especially mother. Но ты не должен был оставить Your body свою has been маму и папу, comprised of- особенно маму. Oh, Твое from your тело, mother. оно сделано So из how тела you can твоей rem- матери. Forget your mother.
Как же ты мог Even забыть you свою can give мать, up your mother, but даже если ты your мог бы body will оставить always ее, tell that I am но my твое mother. тело все время бы напоминало тебе о своей Because you are made матери, up о from her Ишоде, blood and поскольку ты сделан из ее крови и всего Oh, остального. but it is very strange that you. И очень странно то, что ты оставил всех. Oh, you know Ты знаешь, that for you что для Even- тебя, birds are not singing. без тебя даже птицы не Cuckoo поют, birds are not singing. No. кукушки больше What doing? не поют. Only. Что они делают? Только Hmm? плачут, сидят. Peacocks not Павлины. dancing now. Павлины и What? Very павлинки не sad. танцуют, все Cocks расстроены. Not Телята making milk of their mother. And не cows, пьют молоко своих they are going to матерей. die. И They don't take коровы any собираются grocery. умереть, они не едят траву. Yashoda mother never cooks. Мама Ишода с There тех is a- пор больше не готовила There is a никогда. poetry about this. Есть поэзия Maharaj об knows. этом. What is Махарадж вот это знает, что это такое. that? Oh, give him, give him, give him, Дайте ему микрофон. give him. Сейчас он прочитает нам на санскрите или Very на бенгале, pathetic, very pathetic. или на хинди. And Очень hearing this, Krishna began to weep loudly. печальная история. И And he was услышав about это, to Кришна be стал sensitive. плакать очень громко и чуть не потерял сознание. जसमति नंद अंध सम बैठाए साहस न उठा तुम से रहिले मधुपुर अलिकुलया कुल कुसुमतरियायल अलिकुलया कुल कान कान करी जो कोकिला नाचत मयूरी नाचत कपोती ना बोलत कोकिला न करत हिंगार बिरहिनी राई बिरह जर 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 चौदिके बिरह उतार सहज जमुना जल आगे समान भेल कहत ही गोविंद दास तुमसे रहिले माधवपुर ब्रज कुलया कुल दुकुल कलरव कानु कानु करिथो जसमति नंद अंध सम बैठाई साहस नाजो ठाए पार तुमसे रहिले मधुपुर. What is the meaning? Что это значит? В этом киртане Вайшнав Говинда Дас говорит, он говорит: «О Кришна, The version of Radhika. это версия Радхики. Yes. Настроение Радхики расскажи. У этого есть несколько. О Кришна Чандра, ты сейчас живешь далеко от нас, в Мадхупуре, в Мадхуре. Но каково положение Вриндавана? Во Вриндаване, в Раджавасе все, они чувствуют такую боль и разлуку, и они зовут Кану, Кану, но нет ответа, Kanu means только Krishna. эхо
Кану значит Кришна. Kana, Kanu. Кана, О, Кана Кану, или Кану. О, Кану, Oh, где Kanu, ты? where you О, Кану, где are? Even ты? spelling. Oh, Kanu, where you are? Oh, Kanu, where? О, Кану, где ты? And all weeping. И все плачут. Говорится Яшомати Нандана. Мама Ишода и Нанда Баба, они так сильно плачут, как будто бы они ослепли и уже не могут видеть ничего. Они только сидят Only a и skeleton плачут, только скелет от них остался, about to ничего die. в теле. Они Because no готовы cooking. умереть, For потому whom что cooking? они не готовят. Для кого готовить? У них нет сил в теле, они не могут даже встать. И все коровы, и твои друзья, где они? Поскольку ты не вдохновляешь их своей игрой на флейте, все вокруг превратилось в пустыню, ничего не цветет, не растет. Даже пчелы, шмели, которые все время заняты собиранием меда, они так расстроены, что они оставили цветы, что они делают. Даже пчелы плачут и катаются по земле в разлуке, в огне разлуки, и все деревья расстроены, а павлины, они больше не танцуют, а павлинихи не поют, а кукушки тоже замолчали, они больше не кукуют. Все чувствуют боль разлуки. Шримати Радхарани, она горит от жара разлуки. Во всех направлениях все тонут в разлуке с тобой, даже Ямуна. Ямуна, она больше не течет. Это The положение water is seen Вриндавана. in Jamuna. What is that water? Что с водой Ямуны Tears стало? coming from all gopis. Вода Ямуны — это слезы Гопи. Почему ты живешь так далеко от Мадхуры, от Вриндавана? Srimati Lalita is sending a message to Шримати Лалита, Krishna она послала by послание a Кришне passenger who was going to Mathura. с каким-то попутчиком и сказала: Very cruel скажи Krishna. Кришне, жестокому Кришне, What? что Sukhera lagiya e ghar bandhinu agune puriya. Суккерология. Chandidas. Чандидас написал эту песню. Oh, pathetic things. Очень печальная Unparalleled тоже in песня, any language of world. несравненная на любом языке этого мира, если перевести, она будет несравненна. Agune Суккерология. puriya gela. I made a kutir. Я сделал хижинку себе, A или house сделала to домик, be very happy there. чтобы быть But счастливой that там. house was burnt in. Но этот дом был сожжен. I wanted to take bath in Я отправился Амритсагар. принять nectar of ocean. омовение To в make my Амритсагаре, heart в нектаре, And what became? в океане нектара, чтобы удовлетворить свое it was сердце. И что crushed. случилось? Мое сердце или нектар, мое сердце, наоборот, сгорело в I этом wanted to нектаре. go Я хотела to ocean to take bath and to become пойти к to океану, make my омыться, heart soft. чтобы сделать свое But when сердце I saw мягкое. that all water Но are gone, когда я добрался no до water at океана, я all. увидел, что нету воды вообще в океане. Then Так, тогда дальше I looked towards moon. я That some посмотрел на Луну, cooling rays will come. ожидая, I что felt what? прохладные these лунные are not лучи охладят Chandra. меня, но я почувствовал, что это не Чандра, не Луна. I was feeling that Я very почувствовал, что это hot rays of sun are coming and очень burning me. обжигающие солнечные лучи, которые жгут меня. ઉચુલો દેખિયા અચલે ચડીનું પડીનું આઘાત. I thought that there is no water. Oh, this is Я very high. думала, And what I что saw, там не I'm- было воды. Это очень I've возвышенное been место. in ocean. Но я Endless попал в water. океан, наоборот, утонул в океане. I Бесконечное was wanting количество wealth, воды. Lakshmi.
я хотел богатства Лакшми, но What? я потерял все, я стал бедным, Penniless. потерял все до последней копейки. Very valuable jewel came in my hand. And at once Очень драгоценный камень попал ко мне в руки на мгновение и потом опять ушел. Sagar man to power us. To such that, to have that valuable jewel, Чтобы обрести этот бесценный камень, I я Nagar Basalam. I made a city. создал Sagar Bandila. целый город, Ocean. Sagar Sukhalo. That ocean was dried. а этот Мани океан Лукало. высох. And then the jewel Или was город, что ли, разрушился, я не понял. А драгоценный камень кто-то украл. due to my unfortunate. Из-за моей неудачи Piyas lagiya jaladasi. Or to quench my thirst, I was seeing towards clouds. я смотрел в сторону облаков, What is this? ожидая воду, но вместо воды молния ударила в меня. For happiness, Ради счастья I gave my heart and я искал everything to счастье, Krishna, я but отдал my мое soul, сердце Кришне, свою душу, свое тело. But Krishna left me. Но Кришна And оставил меня, separation, fire came and I'm burned. и огонь разлуки сейчас жжет меня. Oh, Krishna, love is like Дотла. ocean, endless. Любовь Кришны, I она как wanted to take bath, бесконечная, but what became? как океан. Я хотела омыться в ней, но And вода so высохла. much fire coming. И Separation. огонь In this вместо way, разлуки, огонь. everything Таким was- образом, все не оправдались мои ожидания, и все стало противоположным. what should I do? Наоборот, они горят в огне разлуки. Что делать, что делать? If Krishna will hear all these things, Если Кришна бы услышал это what все, will happen? Krishna can что случилось бы? Кришна, он может выжить. So this mood was there. Такое were настроение telling to присутствовало And в этом. Chaitanya Гопи Mahaprabhu говорили feeling об all этом. this. И From where Чайтанья it is Махапрабху, From он the это mood все of- чувствовал. А откуда это все пришло? Из Anyone настроения cannot explain Чайтаньи in this Махапрабху. Никто Without the другой help of не the мог mood бы of Chaitanya Mahaprabhu. объяснить это came таким there, образом, без and then помощи first Чайтаньи Damodar, Махапрабху. And then Оно пришло and then сначала Raghunath, от and Махапрабху к Сваруб Дамадаре, от Рупы и Рагунатхи, и Кришнадас Кавирадж написал это все. Вы должны читать это и постараться осознать. today's drama playing. Сегодня у нас спектакль. Дайте микрофон. That was